Слова мудрости. Составлено по произведениям Шри Чинмоя. When I am the voice of my heart, wisdom immediately comes to shake hands with me. Когда я становлюсь голосом своего сердца, мудрость сразу же приходит, чтобы пожать мне руку. Do not waste your precious time. Every day, try to make it a point to make real sense out of your life. Не трать драгоценное время. Каждый день прими за правило придавать своей жизни истинный смысл. A man without a goal is a restless sleep without a sweet dream. Человек без цели – это беспокойный сон без сладких сновидений. Imagine the whole world could recognize that it is God's creation. Представь, что весь мир сможет осознать, что он творение Бога. Change your inner attitude first. Your outer environment will automatically change. Сначала измени внутренние отношения. Внешнее окружение изменится само собой. Nobody wants to be the mind's puppet. But unfortunately, we all are. Никто не хочет быть марионеткой ума. Но, к сожалению, мы все являемся ими. A single thought has the power of a bullet. Either it can destroy you, or it can help you immensely. Каждая мысль имеет силу пули. Она может либо разрушить тебя, либо помочь тебе безмерно. One troubling thought is enough to make our life miserable. Одной удручающей мысли достаточно, чтобы сделать несчастной нашу жизнь. Happiness comes from renunciation and not from possession. Счастье возникает из отречения, а не из обладания. Desire is nothing but poison, yet we enjoy it. Желание – ничто иное, как яд. И все же мы наслаждаемся им. Alas, my poor desire life does not recognize that it is captive in its own net. Увы, моя бедная жизнь желания – не осознает, что она поймана в собственные сети. When we desire, frustration and destruction loom large in our life. Когда мы испытываем желание, разочарование и разрушение принимают в нашей жизни угрожающие размеры.
thinking is becoming. Therefore, be extremely careful in your thinking. Думать значит становиться. Поэтому будь очень осторожен со своими мыслями. If your life does not give joy to others, then how can you expect your heart to give any joy to you? Если твоя жизнь не дарит радость другим, как ты можешь ожидать, что твое сердце подарит тебе какую-то радость? Be wise. Try to see only the beauty and fragrance of this earth planet. Будь мудрым. Постарайся видеть только красоту и аромат этой планеты Земля. We should be grateful for what we have and for what we have not. Everything might change for the worse. Мы должны быть благодарны за то, что имеем, и за то, чего у нас нет. Все могло бы измениться к худшему. Let our specialty be uniting, not separating. Пусть нашей характерной чертой станет объединение, а не разобщение. You must never forget that greatness does not guarantee happiness, but goodness always does. Никогда не забывай, что величие не гарантирует счастья, а доброта всегда. Dream, dream, dream. Then you will have no time to suffer from despair. Мечтай, мечтай, мечтай. Тогда у тебя не будет времени страдать от отчаяния. To be true to oneself is the hardest test of life. Быть верным себе – самый сложный экзамен жизни. Do you want to change the world? Then change yourself first. Do you want to change yourself? If so, remain completely silent inside the silence sea. Хочешь изменить мир? Тогда сначала измени себя. Хочешь изменить себя? Тогда оставайся совершенно безмолвным, погрузившись в море безмолвия. It is better to make mistakes than to lie idle. Лучше совершать ошибки, чем лежать не шевелясь. The difficulty is that we try to perfect others before we perfect ourselves. Сложность в том, что мы пытаемся совершенствовать других, прежде чем себя. I must see the world through my heart eye, so that I can always remain happy. Чтобы всегда оставаться счастливым, я должен смотреть на мир оком своего сердца.
The land of freedom is not around us, not before us, but deep within us. Обитель свободы не вокруг нас, не перед нами, но глубоко внутри нас. Do not waste time. Tomorrow never comes. Не тратьте время попусту. Завтра не наступает никогда. Nobody is adopted. All are created by God as His own children. Приемных детей не бывает. Все сотворены Богом, как Его родные дети. Be kind, be all sympathy. For each and every human being is forced to fight against himself. Будь добр, будь самим состраданием, ибо каждый без исключения человек вынужден сражаться с самим собой. At times, memory is our best friend. At times, forgetfulness is our best friend. Иногда память – это наш лучший друг. Иногда наш лучший друг – забывчивость. World peace can be achieved when the power of love replaces the love of power. Мир во всем мире может быть достигнут тогда, когда сила любви заменит любовь к силе. Ego soars and soars, only to be smashed on reality's solid stone floors. Эго парит и парит, пока не разобьется о твердокаменные полы действительности. To conquer the ego is to gain boundless freedom. Победить эго значит обрести безграничную свободу. Pride separates, humility unites. Гордыня разделяет, смирение объединяет. Independent nobody is. We just fool ourselves. Не бывает независимых. Мы просто обманываем себя. To brighten your life, you must widen your heart. Чтобы сделать ярче свою жизнь, тебе нужно расширить сердце. You follow your heart's love. Your life's happiness will follow you. Следуй за любовью своего сердца. Счастье жизни последует за тобой. When there is a feeling of supremacy, you can forget about harmony.
Там, где есть чувство превосходства, о гармонии можно забыть. The glories of the outer life will eventually fade away like the falling stars. Слава внешней жизни в конце концов померкнет, подобно падающей звезде. Ego does not live alone. It always lives with its dear friends, frustration and destruction. Эго не живет в одиночестве. Оно всегда живет с дорогими друзьями, разочарованием и разрушением. If there is fear, then we have lost half the battle. Если есть страх, значит битва наполовину проиграна. Anything worth having is worth sharing as well. Всем, что стоит иметь, также стоит делиться. Do not blame the world, better it. How? By bettering yourself at every moment. Не обвиняй мир, улучшай его. Как? Улучшая себя в каждое мгновение. Circumstances cannot change man's life. His attitude can and does. Обстоятельства не могут изменить жизнь человека. Его отношение может изменить и меняет ее. What you do not use yourself, do not give to others. For example, advice. Не давай другим того, чем не пользуешься сам. Например, совет. To live in the eternal now, we need an ever-progressing child heart. Чтобы жить в вечном сейчас, нам нужно сердце ребенка, что постоянно совершает прогресс. No price is too great to pay for inner peace. Не бывает слишком высокой цены за внутренний покой. I am not needed to say the right thing. I am only required to be the right thing. От меня не требуется, чтобы я говорил правильно. От меня требуется только быть тем, кем должен. What comes to me unmistakably is what I carefully or carelessly invite. Несомненно, ко мне приходит лишь то, что я заботливо или по небрежности приглашаю. There is only one goal that is truth. But this goal is expressed and at the same time is sought in different forms. Есть только одна цель – истина,
но эта цель выражена и вместе с тем искома в разных формах. A good intention can change a great many conditions. Благое намерение способно изменить великое множество обстоятельств. Never worry about things that you are unable to change. Change your own way of looking at truth. Look from a higher and more encompassing life tree branch. Никогда не беспокойся о том, что не в силах изменить. Измени свой собственный взгляд на истину. Смотри с более высокой ветви дерева жизни, открывающей лучший обзор. You are quite advanced the moment you feel that yours is not the only way. Когда ты почувствуешь, что твой способ не единственный, это знак большого пройденного пути. Relax. Just relax. Lo, to your wide astonishment, your cruel difficulties are also relaxing with you. They feel that they rightly deserve some rest. Расслабься, просто расслабься. Смотри, к твоему огромному удивлению, суровые трудности тоже расслабляются вместе с тобой. Они чувствуют, что по праву заслуживают отдыха. It is only through inner peace that we can have true outer freedom. Лишь через внутренний покой мы можем обрести истинную внешнюю свободу. The remembrance of happy days can easily help you escape from today's frustration night. Воспоминания о счастливых днях могут с легкостью помочь избежать ночи разочарования сегодняшнего дня. Don't discuss, don't think, just do. Не обсуждай, не думай, просто действуй. The goal has to be won. If it comes and stands in front of you at your journey's start, you will not value it. Цель нужно завоевать. Если она придет и станет прямо перед тобой в самом начале пути, ты не будешь ее ценить. No self-mastery, no real happiness. Нет работы над собой, нет и настоящего счастья. If you do the right thing, eventually you will inspire others to do the right thing. Если ты поступаешь правильно, рано или поздно ты вдохновишь и других поступать правильно. Each moment is precious, extremely precious, far beyond our imagination.
каждое мгновение бесценно. Настолько бесценно, что мы и представить себе не можем. To be rich is to give a smile with no expectation of return. Быть богатым значит дарить улыбку, не ожидая ничего взамен. Those who run after happiness will never be happy. Happiness is something that has to come to the fore from within. Те, кто гоняются за счастьем, никогда не будут счастливы. Счастье – это нечто такое, что должно появиться изнутри. We must appreciate the pain of life, for it is from the pain of life that we value the sweetness of life. Мы должны быть благодарны жизненной боли. Именно благодаря боли мы ценим сладостность жизни. Do not allow tomorrow's worries to destroy today's joy. Не позволяй завтрашним беспокойствам разрушать радость сегодняшнего дня. A heart of peace does not find fault with anybody. Сердце покоя не ищет недостатков ни в ком. Do not worry about your future. Pay all attention to the eternal now. Не беспокойся о будущем. Направь все внимание на вечное сейчас. The present connects our beginningless past and our eternal future. Настоящее соединяет наше не имеющее начало прошлое с нашим вечным будущим. Anything we do for the world is bound to be returned infinitely more. Что бы мы ни сделали для мира, это непременно вернется в бесконечной мере.